Если собрать куда-то на шашлычки, на пикничок и хотите развести костер, разводить это, естественно, в отведенных местах. Если этих таких мест нет, возьмите лопатку, выкопайте. Вот. И как раз будете копать и увидите, есть ли там торф или нет. Но лучше этого не делать. Выйти куда-нибудь на берег реки, там более безопасно. Но опять же, при пожаре, такие, какие у нас были там в 2010 году, между прочим, по прогнозу примерно, может быть, то же самое и в этом, из того, что без снега мы. Вот. Сейчас уже пошли, в общем, торфяники гореть в некоторых местах. Все это может возобновиться. Вот. При пожаре, естественно, идти от пожара. Вот. И ни в коем разе не против ветра, а идти по ветру. Или куда-нибудь в сторону. Стараться. Потому что верховой пожар вас догонит, как бы вы ни бежали. Он распространяется очень быстро. Это просто, я не знаю, ну, стихия на самом деле. И накроет так, что вам не горю. Ну что, еще?